Голографические вентиляторы позволяют загружать изображение на свой носитель в виде любого макета. Вы, как клиент, можете выбрать свой логотип или продукт, загрузить с помощью встроенной программы сделанный дизайнером макет и транслировать непосредственно его в зоне своей торговли. Такого рода рекламное оборудование отлично подходит для внутреннего использования, например, в таких местах, как заведения общественного питания, торговые центры и все подобные места, которые работают за счет привлечения трафика. Оборудование помогает транслировать в пространстве 3D-изображение вашего бренда, вашего продукта, логотипов, надписей, всего, что необходимо вам прорекламировать в зоне своей торговли. В маркетинге, как я считаю, доминирует тот игрок, который использует уникальную рекламу яркую, которая привлекает целевую аудиторию и, безусловно, увеличивает продажи.